Вертикальный проводной пылесос Sponson сочетает мощность и компактность, что делает его удобным для уборки дома и автомобиля. Легкий корпус и телескопическая труба обеспечивают комфорт при использовании, а фильтр тонкой очистки эффективно задерживает пыль и аллергены. Пылесос отличается высокой силой всасывания, справляется с шерстью животных и мелким мусором. Контейнер легко снимается и моется. Фильтры многоразовые, а длина сетевого шнура достаточна для стандартных комнат. Качество сборки хорошее, доставка быстрая, упаковка надежная. Однако провод кажется не слишком прочным. После длительной работы может ощущаться запах пластика, а длинная ручка и насадки могли бы быть удобнее.